Средняя зарплата в России – это когда один человек получает 2 миллиона, а 100 других по 8 тысяч рублей. Тогда в среднем они получают по 27 тысяч рублей. А теперь простым языком. У Пети 10 яблок, а у Васи 0. В среднем у обоих по 5 яблок. Чиновники едят мясо, а я капусту. В среднем мы едим голубцы. Жена директора колхоза Глаша спит со всеми, а доярка Маша не дает никому. Но в среднем они обе бляди. Так и живем.